Но к другим темам. Краевые депутаты дополнили список мест, где запрещено курение. Теперь к ним относятся скверы и парки, а также места проведения мероприятий на открытом воздухе. За нарушение антитабачного закона народные избранники предлагают штрафовать курильщиков на сумму от 500 до полутора тысяч рублей. Отмечу, эти места не прописаны в федеральном законе, но Госдума оставила местным властям возможность вносить свои ограничения. Правда, пока это лишь законопроект, он еще будет обсуждаться на сессии законодательного собрания Другая, на площади перед БКЗ масса людей идет концерт но в этот период времени курить нельзя в этом месте потому что еще раз объясняю некурящие мамы там дети и так далее закончилось мероприятие например пожалуйста то никто не запрещает курить а парк и скверы но здесь уже постоянно не закурить я напомню, до недавнего времени курить было запрещено в основном в помещениях и на детских площадках. Дополнение краевых депутатов вызвали новую волну критики у противников этого закона. Они убеждены, что с помощью таких ограничений власти борются не с курением, а с курильщиками. Кроме того, по их мнению, новые запреты не дадут результата, ведь каждому скверу и парку не представишь полицейских. Если говорить о краевом законодательстве о да, краевом законе об административных правонарушениях, то все те меры которые когда то принимались они практически никогда не исполнялись да? про комендантский час, там, что дети там вечером не могут ходить про пиво там, про, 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 про все эти другие вещи это, это не исполняется